Немного истории. Энгельгард-Васильевка – это самое старое село в Софиевском районе, и основано оно было в 1759 году. В 1786 земли по реке Каменка Екатерина II подарила Григорию Потемкину, который в свою очередь передал ее Василию Андреевичу Энгельгарту. А тот был женат на его сестре то ли Елене, то ли Марфе, и, соответственно, основал село своего имени, где изначально проживало 17 человек. Сын его, генерал Василий Энгельгард, после получения этих земель наследства, строит еще 20 дворов по правому берегу реки, церковь и 2 ветряные мельницы. Вообще во владении тайного советника Энгельгарта Василия Васильевича было 4658 десятин земли. Он владел почти 18 тысячами крепостных, многими селами на Киевщине, в частности Маринцами и Кирилловкой, включая семью нашего кобзаря Тараса Шевченко. А село на речке Каменки получило название Энгельгард-Васильевка. 1 ноября 1875 года в Энгельгард-Васильевке было открыто двухклассное народное училище. Учились там 31 ученик, в том числе 1 девочка. И это здание до сих пор существует, на удивление. Там училась моя мама и, наверное, даже бабушка с дедушкой. Сейчас это село называется Запорожское, но я не люблю и не признаю этого наименования, как его не признавала моя мама, потому что оно вообще не соответствует истории села. Все его называют Васильевкой и сейчас. Итак, переходим к делам церковным. Первую церковь здесь построил еще сам Василий Энгельгард. По учетным сведениям Екатеринославской губернии, она еще в 1849 числилась, но потом исчезла из реестров, и наконец-то появилось упоминание, что деревянная Преображенская церковь построена в 1895 году на средства и силами прихожан. Опять же, храм, очевидно, восстановили из-за того, что он находился в неприемлемом для эксплуатации состоянии. Престол был один во имя Преображения Господня. Рядом в 10 саженях, это 20 метров, находилась усадьба священника. Прихожан 781 мужчина и 795 женщин в 1908 году и 1811 мужчин и 1782 женщины в 1913. Такое кардинальное увеличение прихода объясняется тем, что к Преображенской церкви приписали другие села: Ганно-Николаевку в 7 верстах, Софиевку в 1 версте, вероятно это Каменка, и Николаевку в 8 верстах. Количество дворов в приходе 195, церковной земли 37 десятин и 320 квадратных сажен в 3 верстах. Храм находился в центре села на возвышении. На карте Шуберта хорошо видно это место. Приходская опека в храм была назначена в 1894 году. Действовала Проскурня, которой заведовала знакомая нам вдова псаломщика Вера Антоновна Белая. Она же, вероятно, поставляла богослужебные хлебы в Николаевскую церковь тоже. Доходы за 1913 год: от земли 600 рублей, капитал церкви 2000 рублей, карнавка 1300 рублей. Из объявления в Екатеринославских епархиальных ведомостях мы узнаем, что 27 сентября 1916 года в Преображенской церкви села Энгельгард-Васильевки по штату должны быть священник и псаломщик. Прихожане мужчины 1749 душ, плата псаломщику 35 рублей, земли причта 27 десятин, есть квартира, и что интересно, причт еще получает проценты по капиталу в 2000 рублей. Весьма неплохие условия по тем временам. Теперь, что известно о священнослужителях Преображенской церкви. Много их биографий осталось в истории, и это интересно, потому что все эти люди какое-то время жили среди наших бабушек, дедушек, венчали их, крестили и отпевали. Первый нам известный священник Преображенской церкви Константин Федорович Малокский, 1870 года рождения, из семьи церковнослужителей. Дед его Иван Андреевич Малокский был пономарем в селе Покровское на Шексне Малокского уезда Ярославской губернии.
Отца его, Федора Ивановича Молокского, переместили в 1880 году с поста причастника села Вонги Рыбинского уезда в село Княжич, городок Молокского уезда, сейчас затопленный Рыбинским водохранилищем. Так что детство будущего отца Константина прошло среди поморских лесов, болот и озер. Парень решил пойти дальше предков на богослужебном поприще и закончил курс Ярославской духовной семинарии, после чего стал учителем народной школы. В 1900 году он был рукоположен в священники и направлен в наши степы в Энгельгард-Васильевку. Дети его 1902 и 1906 годов рождения, вероятно, здесь и родились. Но тут отец Константин не задержался, а в 1907 году переехал священником в село Вареновка Ростовского округа, недалеко от Таганрога. Там его дела сначала пошли хорошо, он стал благочинным. Преподавал закон Божий в Вареновском и Бассергеновском сельских одноклассных училищах. Но в январе 18-го священник Молокский был убит там же в Вареновке красногвардейцами и закопан возле кладбища без соблюдения христианских обрядов. Его обвинили в том, что в его доме останавливались офицеры-добровольцы, и по их требованию он открыл колокольню, которую они использовали в качестве наблюдательного пункта. В 1896 году состоялась рокировка, поменялись местами родные братья-псаломщики. В Петриковку Новомосковского уезда выехал из Энгельгард-Васильевки Николай Иосифович Шамраев, 1868 года рождения, а младший его на 7 лет брат Василий Иосифович приехал к нам. Отец их, Иосиф Николаевич Шамраев, служил псаломщиком-диаконом в селе Александра Ивановка Божедаровской волости Верхнеднепровского уезда. О Василии Иосифовиче известно, что он оставил Екатеринославскую духовную семинарию, проучившись там 3 класса. С 1907 он священник в селе Новоселовка, номер 2 Бахмутского уезда, а в 1913 в селе Степаново, Добровольской и Рудаевской волости Павлоградского уезда. А вот о Николае Шамраеве расскажем подробнее, потому что он нам еще встретится в дальнейшем. Переместившись из Энгельгард-Васильевки Петриковку, он рукоположился там в 1902 году в диаконы Георгиевской церкви на вакансию. Всю жизнь он потом вспоминал ту Петриковку с умилением вместе с чадами и домочадцами, так ему было там хорошо. Но в 1914-м Николай Шамраев с женой и 2 детьми переместился на позицию штатного диакона с казенным жалованием в Никополь, в богатую Покровскую церковь. В Покровской церкви было 3 священника, один из которых Митрофан Краснокутский, 1845 года рождения. Никопольские ресурсы сообщают нам, что на рубеже 19 и 20 веков один из священников Свято-Покровской церкви, Митрофан Краснокутский, был приверженцем зеленого змея и смазливеньких девчат, за что парубки из Довголевки обещали ему переломать ноги. Вторым священником был Иоанн Харлов, 1855 года рождения. Как видим, довольно пожилые были это священники. И проработав всего ничего в Никополе, Николай Иосифович оказался в довольно подавленном состоянии. В августе 1915 он уже хлопочет о перемещении в село Покровское Екатеринославского уезда, но втайне надеется получить священство в незабываемой Петриковке. И все потому, что Краснокутский и Харлов попали под следствие в связи с небрежным отношением к святым дарам. А единственным и важным свидетелем по обоим делам проходил Николай Шамраев, который под присягой показал сущую правду. А эта правда затрагивала и священника Довголевки Илью Автономовича Татарчевского, родственника Краснокутского по линии жены. И не поверите, собственно, духовного следователя. После окончания расследования Татарчевский так разозлился на Шамраева, что подстрекал отца Митрофана писать на него жалобы и очернил перед архиереем. Шамраев отправился искать защиту у Дмитрия Варницкого. Казалось бы, при чем здесь Варницкий? А при том, что Дмитрий Иванович получал ненужные памятки старины, хранившиеся в Покровском храме, с помощью как Шамраева, так и Краснокутского. Имел выход на владыку, епископа Агапита Вишневского.
Из-за этого скандала процесс передачи древностей в Екатеринославский исторический музей значительно усложнялся. Теперь приходилось все эти вопросы решать через епископа. Шамраев же продолжал хлопотать о переезде в Петряковку, где доживали свой век два других пожилых священника – 75-летний Александр Успенский и 74-летний Никифор Могилевский, которые там священствовали уже более 50 лет. Но надежды Шамраева, кажется, не оправдались, а отец Митрофан Краснокутский не пережил всех этих перипетий и скончался в 1915 году. Симеон Ильич Суринов, 1878 года рождения, выпускник Екатеринославской духовной семинарии, был по ее окончании награжден книгой за успешную учебу. В 1899 он служил псаломщиком в Покровской церкви города Ростова-на-Дону и имел двоих детей 2 и 4 годов рождения. Брат его Тимофей Ильич, диакон, эконом духовной семинарии в городе Екатеринославе. В 1901 году Симеона Суринова рукоположили в священники и направили в Ангельгард-Васильевку, Преображенскую церковь. Но в 1911 он переехал в Таганрог, в Свято-Троицкую церковь, то есть прожил он здесь 10 лет, порядочное время. В Таганроге дела пошли неплохо, и через год он уже получил награду набедренник. Троицкая церковь стояла на мысе, с которого открывался прекрасный вид на Таганрогский залив. Однако вся эта милота пошла прахом, когда началась гражданская война в России. В воспоминаниях «Свет радости в мире печали» митрополит Алма-Атинский и Казахстанский Иосиф Чернов так рассказал о последующих событиях, и я зачитаю этот отрывок, который нам передаст и дух того времени, за который мы тут на канале, собственно, и боремся. В 18 году в Таганроге произошло большое побоище. Юнкерское училище вступило в борьбу с рабочими. 105 юнкеров и 95 рабочих убито. Владыка идет в исполком и просит: разрешите хоронить тех и других. Я архиерей для всех. Исполком разрешает. На кладбище привезли гробы. Рабочих на кладбище разобрали родные, а юнкеров свезли на кладбище и побросали в сарай, как дрова. Нам с иеродиаконом Николаем, могила которого в Петропавловске, поручено было надеть на трупы юнкеров белье, крестики, в гроб положить и заколотить. И так мы работали с 6 утра и до вечера при некоторой помощи кладбищенских сторожей. 105 гробов поставили вдоль траншеи. Владыка приехал отпевать, когда уже смеркалось. Владыка приехал, и красногвардейцы приехали, потому что жены рабочих кричали: «Обольем бензином и сожжем архиерея за то, что он белых хоронит». Но никто не облил владыку, и ничего этого не допустили. Владыка 5-е через 10-е отпел. Принципиально всех. И потом их всех в нашем присутствии стали предавать земле. И когда закопали, мы поехали с кладбища с большой опаской. Владыка боялся, жены рабочих были озлоблены, что архиерей юнкеров хоронит. А он на проповеди сказал, что он архиерей для всех, кто в Бога верует. От меня нельзя требовать партийности. Он так и сказал: от меня нельзя требовать партийности, я архиерей для всех. Приехали домой, все по-хорошему. Владыка, конечно, волновался и все время пил черный кофе и валерьянку. Я тогда еще не понимал, что это за валерьянка. Вот так мы и жили. Через несколько дней приезжают в час ночи. Комитет матросов постановил расстрелять архиерея. Он, говорят, белых на кладбище хоронил, а 5 матросов в портовой церкви не захотел хоронить, назвал их черными комиссарами. Какая-то провокация. Я говорю: нет, я ничего не знаю, без меня ничего не делается, я секретарь, у меня все книги, я эконом архиерейского дома, этого быть не могло. На другой день приезжают во время всенощной, думают, что архиерей служит. А владыка на подворье Иерусалимского монастыря, Таганрогский и Иерусалимский мужской монастырь во имя святого благоверного князя Александра Невского, сидит в сарае, весь засыпан зерном и заставлен досками. Потом опять приехали в 10 вечера. Тогда я пошел прямо на подворье и владыке говорю: «Владыка, я иду в порт на объяснение к матросам». «Да что ты, да тебя в море бросят, тебя бросят в море, мне все равно гибнуть, Ваня». Так с владыкой я не договорился, но в порт отправился. Я знал там все ходы-выходы и шел не дорогой, конечно, я увидел, там часовой стоит. Я юркнул в порт и на корабль прыгнул.
Когда я в кают-компанию зашел, там было накурено, надышано, наплевано и уже заканчивался ужин. Везде лежали куры, ноги, лапы, колбаса и бутылки с вином и водкой. Я был в полуряске, и все одним голосом сказали «Черт!». Я говорю, не черт, а Ваня, эконом архиерейского дома. Вот этим они были куплены с первой минуты. Совсем не черт, а Ваня эконом. Матросы, что вам угодно? Я. Угодно договориться с вами навсегда. Быть архиерею или не быть? Матросы. Да, мать его такую, этот архиерей и поляк еще вдобавок. Что ему русское? Я только одно знаю, что когда его посвящали в архиереи в 2010 году, 24 октября, то он такую речь говорил. Я очень долго собирался и наконец-то собрался убежать с темного запада к светлому, хотя и в лаптях, востоку русскому. Все они, папироски в сторону, но все-таки конкретно. Конкретно надо разобраться. Мы знать ничего не знаем, а вы все приезжаете и приезжаете. Архиерей в Ростове. Но если надо, я его найду в 3 счета. Матросы. Но чем вы докажете, что вы ничего не знали? Когда моряков хоронили, в портовой церкви был священник Суринов. Давайте спросим у него. Матросы. Товарищи, возьмем Суринова. Давайте Суринова сюда. Пришла машина. Привезли Суринова. Суринов. Кляц-кляц, стучит зубами. Ваня, и вы здесь? И я здесь, отец Иван. Садитесь, поговорим. Суринов. И все-таки. Кляц-кляц. На какой предмет будет разговор? Увидите, на какой предмет. Вон, предметов полный стол стоит. Показываю на бутылки. Давайте опрокинем по рюмочке. Вот этим я их снова всех купил. Моряки сейчас же поналивали нам полные стаканы. Суринов, конечно, выпил весь стакан, я немножко прихлебнул. Закусывайте. Но как он мог есть, когда у него зуб на зуб не попадает? Есть пришлось мне и лапы, и колбасу. Отец Иван, почему вы владыку не пригласили хоронить моряков? Суринов. Какое же я имел право, Ваня, приглашать, когда там родные, родители их? Если бы родители сказали мне, то я пошел бы и пригласил бы владыку. Моряки. Ах, вот как? Так их раз так. Как же они нас информировали? Вопрос исчерпан. Еще по рюмочке. Морякам. Можно с вами завтра встретиться в городе, чтобы получить в исполкоме разрешение на панихиду? Владыка в 20-й день отслужил бы панихиду в городском парке на клумбе и речь сказал. Владыка юрист. Моряки. О, это хорошо, это хорошо. В час ночи повезли нас по домам, Суринова сбросили у калитки, а меня у архиерейского дома. Я сейчас же, не успела машина поворотить, пешком на подворье. В 2 часа ночи добежал сразу к владыке. Все устроено, вы слушайте на сретение панихиду. Псякрев, говорит. Ваня, псякрев. Вот, я вам сообщаю, завтра или уже сегодня в 11 часов утра я иду в исполком, там я встречаюсь с Воробьевым, и мы получим у Стернина разрешение на служение панихиды и на парад. И вы, владыка, благоволите панихиду отслужить и речь сказать. Псякрев тебе, говорит. Там видно будет, какая псякрев. Теперь я хозяин. В 11 часу утра я встретился с Воробьевым в коридоре на мраморной лестнице в доме бывшего богача, и мы пошли к Стернину, председателю исполкома. Стернин еврей, но очень хороший еврей, он и к русской церкви неплохо относился. Он сразу спросил: «Вам, батюшка, вина или угля, вероятно, нужно?» «Да нет, панихиду будем служить. А вон, говорю, идет товарищ», и показал на Воробьева. Товарища произнес первый раз в жизни. Как в Антохии первый раз назвали христиан христианами, так и я первый раз сказал товарищ. Конец цитаты. Вот в такие переплеты попал наш Суринов. Но это была еще лайт-версия испытаний. В 1922 году большевики реквизировали церковную утварь Троицкой церкви, включая 20 икон, 8 лампад, венчик с 8 золотыми блесками, золотой крест и драгоценные камни, и запретили службы. В 1930-м церковь была превращена в кооперативный рынок, а затем отдана под кроватную мастерскую, а в 50-х годах разрушена до фундамента. Последующая судьба Симеона Суринова нам неведома. А 10 июня 1911 года Савву Пилипенко утвердили на первое трехлетие церковным старостой, или, как еще называли, тыторами, Преображенской церкви. Савва за 1913 год продал свечек аж 19 пудов, это 304 килограмма.
О нем только известно, что был у него сыном Авраам Савич 1877 года рождения, жена Варвара Александровна, и дети Григорий Аврамович 1924 года и Петр Абрамович 1909 года, погиб в 1945, жена Мотря Ильковна. А вот священник Николай Милентьевич Воскресенский 1886 года рождения был рукоположен в иерее Преображенской церкви 9 октября 1911. Отец Николай, выпускник Тульской духовной семинарии, до назначения в Энгельгард-Васильевку служил смотрителем Мариупольского духовного училища. В Преображенской церкви Воскресенский проработал по крайней мере до 1917 года. А Андрей Анисифорович Оконев успешно экзаменовался в 1900 году на звание учителя после курса Екатеринославской церковно-учительской школы. Выпускников этой школы выпускали в жизнь со священной книгой «Новый Завет» на славянском и русском языках. Как видим, церковь Российской империи отрабатывала свою задачу. Этим и объясняется назначение к нам церковнослужителей из медвежьих уголков России. Оконев сначала работал учителем Сашиновской церковно-приходской школы Верхнеднепровского уезда, а в 1907 его назначили псаломщиком в село Беленькое Екатеринославского уезда. А в 1914 переместили в нашу Преображенскую церковь. Здесь он побыл недолго, и 27 сентября 1916 Андрей Оконев уехал в Паньковку Новомосковского уезда. Это село, в котором преимущественно жили старообрядцы, и располагалось оно под Верхнеднепровском напротив Каменского. Дальше следы Оконева теряются. Известно только, что сестра его, Феодосия Анисифоровна, работала в 1917-м воспитательницей Мариупольского епархиального женского училища. И, наконец, переходим к сыну заштатного пономаря Николаевской церкви села Софиевка, о котором мы рассказывали во второй части «Жития православных», Георгию Ивановичу Зельницкому, который родился в той же Софиевке Екатеринославской губернии 23 апреля 1886 года. Согласно официальной биографии, он окончил церковно-учительскую школу и в 1906 году Екатеринославскую духовную семинарию, по окончании которой его назначили псаломщиком в Преображенскую церковь. В 1910-м он еще числится псаломщиком в этой церкви при священнике вышеупомянутом Суринове Симеоне Ильиче. И это после семинарии, что ли? Здесь, в Энгельгард-Васильевке, в 1913-м родился его сын Леонид, а в 1915-м Георгий внезапно поступает еще и в пасторскую школу. Я погуглила, что такое пасторская школа, и нашла только, что это низшее учебное заведение, которое готовит низших членов клира. Опять же, зачем это Георгий, если он якобы закончил семинарию? Что-то здесь не лепится. И вот через год Георгий Зельницкий рукоположен в священники архиепископом Агапитом Вишневским и направляется в Архангело-Михайловский храм села Михайловка Павлоградского уезда. И там в 1915 году у него родился еще один сын Игорь. При церкви была библиотека на 100 книг, все было хорошо. Но после событий 1917 года в Михайловке начали обустраивать заведения культуры и из сохранившихся в селе книг создали дом-читальню, которая сначала находилась в бывшем панском имении, а затем в доме священника. В начале 30-х годов Архангело-Михайловский храм был уничтожен специально созданной в районе бригадой комсомольцев, крест на куполе снимали с помощью трактора с Лозовской МТС. Как пережил это тяжелое время отец Георгий и, самое главное, где, неизвестно. Официальная биография об этом умалчивает. Но среди этого хаоса 44-летний Георгий Зельницкий внезапно возникает в 1930 году и хобана сразу благочинным, а вскоре его вознесли и в сан протоиерея. Карьера его в те смутные времена для церкви идет так удачно, что в страшном 1937-м Зельницкого переводят в Московскую епархию и назначают настоятелем Покровской церкви города Волоколамска и благочинным округа. Там его и застает война, которую он тоже благополучно пережил. Приведем цитату из статьи Александра Смирнова «Надругательство над святынями, пастырями и верующими». Настоятель Покровской церкви города Волоколамска протоиерей Георгий Зельницкий сообщает, что немцы являлись в церковь в шапках, а офицеры даже с сигарами в зубах.
В отсутствие священника из церкви были похищены серебряная дароносица и теплый на меху пиджак священника. Все лучшие облачения были забраны. На почве каких-то притязаний немцев к церковному старости указанной церкви последний был ими убит. Вместе с ним убили и его молодую дочь и 8-месячную внучку. Немецкие пасторы, имеющиеся при каждом отделении их армии, узнавая о наличии в городе или селе действующей церкви, приходили к священникам и вели один и тот же разговор о том, что они прошли от границы 1000 километров, но еще будто ни одного действующего храма на своем пути не видели и ни одного священника не встречали. Вопросы об этом почти в одинаковой форме они предлагали, например, протоиерею города-столицы Иоанну Соколову и протоиерею города Волоколамска Георгию Зельницкому. Но в ответ на эти вопросы православные священники Старицы и Волоколамска указывали им на Конституцию, регламентирующую гражданам России свободу верить или не верить и предоставляющую верующим бесплатное пользование здания храма. Священники указывали этим лгунам также на многочисленные действующие храмы, но, как видно, в расчеты фашистов не входило замечать это. Никакие хитроумные подходы врага к религиозной психологии верующих русских людей не могли склонить их к германофильству, никогда не шли на это ни священники, ни рядовые верующие. Конец цитаты. В 1945-м отец Георгий становится настоятелем Троицкой церкви города Серпухова и благочинным округа. После смерти жены он постригся в монахи с именем Иннокентий II и был приписан к братии Троицко-Сергиевой лавры в Сергиевом Посаде Московской области. 3 января 1949-го Иннокентий был вознесен в сан архимандрита, но в апреле 1949-го архимандрит Троицы Сергиевской лавры Иннокентий, в мире протоиерей Георгий Зельницкий, назначен на кафедру епископа Винницкого и Братславского. С 1945 до середины 1980-х Винницкая епархия была крупнейшей по количеству православных храмов в СССР. И не где-нибудь, а на православных ресурсах мы можем прочитать характеристику, предоставленную ему винницкими прихожанами. Грубый, жестокий, открытый взяточник, жадный, он не знал ни жалости, ни справедливости. Его божество – это деньги. Епископ Иннокентий сумел окружить себя подхалимами, взяточниками, святотатцами. На этой фотографии Иннокентий Зельницкий, как раз в бытность, когда он был архиепископом Винницким и Братславским, находится по левую руку от архиепископа Макария, то есть третий слева. После Винницы Зельницкий снова возвращается в Россию, теперь уже навсегда. Сначала на позицию епископа Курского и Белгородского. На новом месте его ждали нехилые проблемы, но, очевидно, к этому времени он научился их решать. Дело в том, что в феврале 1949-го газета «Правда» опубликовала почему-то фейлетон «Саратовская купель», автор Иван Афанасьевич Рябов, где рассказывалось о крещенских омовениях в 10-градусный мороз. Тогда несколько сотен человек купались в проруби, а несколько тысяч наблюдали за этим действом. Приведем цитату из этого фейлетона. Жертвами слепого фанатизма были дети. Они не могли оказать стойкого сопротивления неистовым родителям и твердокаменным церковникам. Например, трижды опускали в прорубь больную девочку 3-летнего возраста. Сердобольные люди пробовали уговорить родителей пощадить ребенка. Их советы отводились железным аргументом. После купания в святой воде дитя наше выздоровеет, а если Господу Богу угодно, чтобы она умерла, значит такая ее судьба. Отец-диакон стоял на берегу в полном облачении и не собирался погружать свое тело в студеную воду. Он ограничивался тем, что посылал в купель свою паству. Паства советовалась с пастырем. «Боюсь, как бы не простудиться, отец», – вопрошала пожилая тетка, подступая к полынье, дышавшей ледяным холодом. «Не бойся, раба, смело иди в святую купель. Принявший обряд спасен будет. Может быть, не надо все снимать с себя, отец? В таком случае не будет тебе, раба, полной благодати». И пожилая тетка сбрасывала с себя все покровы и, оставшись в чем мать родила, сигала в ледяную воду. Конец цитаты. На этот скандал церковное руководство было вынуждено отреагировать отставкой саратовского епископа Бориса.
Церковники Курской епархии тоже тогда столкнулись с дилеммой, которую нельзя было решить. С одной стороны, паломничество в их святыню, коренную пустынь, было неотъемлемой частью жизни епархии, а с другой, участие в нем становилось опасным. Поэтому епископу Курскому Иннокентию Зельницкому, приступившему к своим обязанностям в 1951 году, нужно было что-то порешать. И он начал с доверительной беседы с уполномоченным Московского совета по делам РПЦ в Курской области. Иннокентий жаловался на то, что в связи с этим шествием в коренную пустынь он поставлен в очень неудобное и ложное положение. В эти дни он не служит и должен скрываться. Кроме того, епископ столкнулся с просьбами своих прихожан принять их иконы в кафедральном соборе до начала шествия, а затем в день паломничества торжественно передать процессии. Непосредственно перед началом летнего паломничества в 1953 к нему пришли прихожане с хлебом и солью, чтобы он благословил их. Епископ отказался принять своих прихожан. Дальше Иннокентий решал эту проблему еще хитрее. В дни особо масштабного весеннего паломничества он просто уезжал в Москву. Летом 1956-го число паломников было рекордным. Около 10 тысяч человек после службы промаршировали 30-километровый путь паломника. Иннокентий, как всегда, отсутствовал, и прихожане начали ему посылать письма разочарования, которое постигло их в связи с тем, что епископ петляет и лавирует. Вот выдержка из письма некой Анастасии Завагряевой епископу Иннокентию Зельницкому. «Дорогой владыка, это недостойная христианина болезнь, ее надо уничтожить». Но Иннокентий знал, что делал. Таким образом, он вылавировал себе сан архиепископа, который ему предоставили 25 февраля 1957 года. В 1958 году Иннокентий Зельницкий, уже архиепископ Ростовский и Новочеркасский. Через 3 года он был переведен на Архангельскую кафедру, а в 1962 назначен архиепископом Тамбовским. Кстати, в Тамбове ему тоже дали нелестную характеристику. По своему характеру недоверчивый и подозрительный, более всего Иннокентий любит деньги и заботится о своем материальном благополучии. На православных ресурсах утверждается, что при Иннокентии финансовые дела епархии шли плохо, и в 1964, 66 и 67 годах закончились с большим дефицитом денежных средств. Архиепископа обвиняли в том, что за годы его правления закрывались и горели храмы, духовенство он перевел на твердый оклад, сплошь и рядом ездил в Москву и отсутствовал в епархии. Мы не можем судить, какие объективные причины всех этих ситуаций, однако указ владыки от 25 сентября 1963 года о запрете крестить младенцев без письменного согласия родителей выглядит вполне разумным. Умер уроженец Софиевки и бывший псаломщик Преображенской церкви села Энгельгард Васильевки Георгий Иванович Зельницкий 10 марта 1968 года в Москве и похоронен там же на Бабушкинском кладбище. О сыновьях его известно, что они участвовали в немецко-советской войне. Зельницкий Леонид Георгиевич, родившийся, как мы помним, в Энгельгард-Васильевке, получил в 1987 году орден Отечественной войны первой степени, а его брата Игоря Георгиевича наградили орденом Отечественной войны второй степени на 2 года раньше. Таким образом, мы заканчиваем трилогию о житие православном до революции и после. Но тему мы не оставляем, естественно, еще будут интересные материалы о священнослужителях, но в другом формате, типа как мы представили о Тимофее Драгожинском в разрезе биографии.